Ну я большинство времени была в Штатах, в Хьюстоне. Я не играла первую половину года, а, тренировалась там со своим тренером. А, ну и просто отдыхала, как бы а, был хороший отдых. А знаете, шесть лет первый раз как бы было время отдохнуть. А, и потом поехала в Турцию, играла в Тарсусе два месяца. Мы закончили 31 марта и обратно в Хьюстон поехала месяц, приготовилась в сборной. В прошлом году я разговаривала с тренером, когда мы оба были в Польше, и он меня пригласил в прошлом году, но получилось так, что у меня была травма, нужна была операция, и не получилось в прошлом году. Мы закончили 31 марта, думала, может, будет немножко труднее, но вчера наши тесты тут были, физическая подготовка, и я довольна, как бы сравнительно. Команда мне очень нравится, все Девочки очень, значит, приятные, никаких проблем. Мы, конечно, надо еще поработать. Мы некоторые это наш первый раз тут, и мы вместе не играли, есть очень много чему учиться, друг друга понимать, тренера понимать, что он хочет. Так что нам месяц этот нужен будет. Я помню пару лет назад мы играли против Германии, я знаю, у них хорошая команда, но так я иду играть надо выиграть. Не, все равно против кого мы играем. Очень, конечно, хочется как можно лучше играть и знать, ну, Олимпиада будет в 2016, там, я не знаю, как. даже не хочу думать о том, что, ну, не можем попасть, но, конечно, чтобы максимальный эффект к этому предоставить, это очень важно. Настроена, в принципе, я хорошо. Как бы главное, чтобы ничего не помешало и Надеюсь, тогда будет все хорошо. Тогда я постараюсь помочь всем, чем я смогу команде, чтобы пройти дальше на чемпионат Европы. Я тренировалась, бегала, готовилась к сборной. Я знала, что нужно прийти сюда в форме, потому что у нас времени очень мало на подготовку. Но когда ты сам тренируешься, это одно. Когда ты тренируешься с командой, это совсем другая подготовка. Но надеюсь, я как бы быстро войду в форму. У нас как бы очень хороший коллектив, все молодые, все настроены на борьбу, на победу. Все хотят показать себя как с лучшей стороны. У нас одна цель у всех это попасть на чемпионат Европы. Мы хотим выйти из-под группы первыми, но ну, если не получится первыми, и вторая команда тоже выходит. Конечно, я смотрела каждый матч, переживала, была с девочками на паркете. Не знаю, две четверти со всеми командами мы, ну, девочки очень хорошо играли, на равных. Как бы мне кажется, та команда, может быть, чуть-чуть перебегала, и все, этого нам не хватило. Думаю, в этом году перебегаем мы. Все соперники сильные, мощные девочки. Очень бегущие, тоже молодые, все три команды. Конечно, дома играть хорошо, потому что тебя поддерживает трибуны, публика, приходят все за тебя поболеть, вся страна с тобой. Но мы постараемся сыграть и на выезде, так как дома.